Доброго дня, уважаемые болельщики, уважаемые любители спорта, баскетбола в частности. Через несколько минут в Сыктывкаре начнется заключительный матч домашнего этапа Европейской женской баскетбольной лиги. Сыктывкарская Ника играет с Лиепая, команда из Латвии. И пока у нас есть время, мы вместе с Дарьей Магаляс, игроком Сыктывкарской Ники, расскажем вам о составах. Ну, доброго дня, Дарья. Доброго дня. Я, если с твоего разрешения, пробегусь по нашим оппонентам, по нашим гостям. Лиепая. Номер 1 Ильзе Готфрида. Номер 3 Ильзе Кальна. Номер 4 Катрина Транкале. 5 Меган Рогенсбом, капитан команды. Номер 8 Керена Ансоне. Номер 11 Рута Вайдере. Номер 12 Даниэля Григорьева. И номер 13 Кристина Петермане, главный тренер команды Каспарс Майеникс. Такая сложная фамилия. Ну, Дарья, для вас самое простое. Состав нашей с тобой команды. Очень приятно мне объявить девчонок. Номер 10 Лидия Петина, номер 12 Наталья Дашкевич, номер 13 Екатерина Рябова, номер 15 Екатерина Безгодова, номер 20 Антонина Семяшкина, номер 22 Виктория Пономарчук, номер 23 Екатерина Ильинова, номер 40 Юлия Полуянова, номер 53 Кэтрин Шваб, номер 56 Татьяна Бурик и номер 80 Виктория Сазонова. Ну и мы видим, уже команды сейчас готовятся к выходу на паркет. Стоит обратить внимание на то, что команда из Лиепая сегодня играет в усеченном составе. 3 человека у них только на скамейке запасных. Все это из-за того, что вчера сразу 2 человека получили дисквалифицирующий фол. И в сегодняшней игре не примут участие. Это по регламенту Европейской женской баскетбольной лиги. Ну и главный тренер Ники, вот сейчас был у вас на экранах, Дмитрий Шумихин, помощник главного тренера Ники Ольга Линдона Доронина. Мяч уже готовятся арбитры ввести в игру. Арбитры у нас сегодня Александр Волков, Маурис Витвлет и Павел Фимин. И начинается игра. Выигрывает сбрасывание Ника и забирает мяч после борьбы Татьяна Бурик. Катерина Рябова. Обратите внимание, сегодня 8 человек всего, да, у них? Да. Наши соперницы, но, надеюсь... Но им будет тяжеловато, мне кажется, даже если их было бы 10. Вчера Лиепая проиграла с разницей более чем 20 очков московскому «Динамо». Ну, а Ника у «Динамо» в выездном туре в Чехии довольно уверенно выиграла, по-моему, где-то так же, да, плюс-минус 15. Вот сейчас даже, по-моему, больше, действительно. Ну, тем временем ответная атака команды из Латвии, и завершается она нарушением правил от Юлии Полуяновой, вот этой симпатичной девушки, которая была на ваших экранах перед, собственно говоря, трансляцией. Человек, который украсил собой афиши домашнего тура Европейской баскетбольной лиги в Сыктывкаре. Зловещий этот круг. Зловещий круг, да, для Даши. Ну, если кто не в курсе, то именно зловещим кругом Даша получила небольшое повреждение. Ну как небольшое, выпившее на месяц. Но мы искренне надеемся, что Дарья Магаляс скоро вернется в строй. Я работаю над этим, поэтому я думаю, что вскоре я могу уже выйти на паркет. Очень бы хотелось этого. Ну, тем временем 2-2. Вот, здесь довольно быстрое тоже начало. Конечно, до вчерашних 57 очков за первую четверть на двоих вряд ли команды доберутся. Но кто знает. Еще один фол. Второй фол уже командный у Ники, Екатерина Рябова. Лучший игрок вчерашней игры, по мнению организаторов, получила она специальный приз. Вот, может быть, сегодня повторить свое достижение. Между прочим, в одной из игр в Чехии тоже Катя получала приз лучшего игрока, как раз и после этой игры она и выбыла тоже на месяц. Но травмы, от них никто не застрахован. Именно в этой игре она и получила тогда травму, когда и стала лучшим игроком. Знаете, ценой травмы сыграла. Ну, а здесь у нас штрафные броски. Рута Вайдере сейчас на линии. Первый штрафной был точен. Сейчас Рута будет выполнять второй. Вторая мимо, и Виктория Сазонова с нашей легкой руки, получившая прозвище Сазонатор, забрала подбор, и уже Екатерина Ильинова выводит Нику вперед. Ну, я думаю, поначалу будут команды обмениваться результативными атаками, а потом уже где-то, может, в конце первой четверти, на середине, в начале второй мы ждем отрыв от Ники и
В принципе, такой интриги, как вчера, не очень, конечно, хотелось бы увидеть. Согласна. Пусть спокойно до победы дело дойдет. С подбор за Рябовой. Мне казалось, нарушали на ней правила игроки из Латвии. Мне тоже показалось, что у нее небольшой фол. Но судьи упустили этот момент. Ну судьи просто дали доиграть, и Виктория Сазонова легкие для себя 2 очка пополняет свою копилку. Ну, как как раз и говорить, да, что игроки из Латвии довольно жесткие, молодые. И у них нет авторитетов, им не важно, кто против тебя играет, там бывший капитан, бывший игрок Оренбургской Надежды, участник Евролиги, как Татьяна Бурик, игрок сборной Беларуси, как Наталья Дашкевич, или молодой игрок Антонина Семяшко. Здесь разницы нет, они играют против всех одинаково жестко, порой грубо. И мы можем увидеть здесь, может не доиграть команда Латвии этот матч в полном составе. Имеется в виду кто-то за 5 фолов, а кто-то может и дисциплинарно, дисквалифицирующий снова Наталья получить. Дашкевич сейчас хороший проход сделала. И на ней нарушают правила. Увидим, как раз Рута Вайдере это нарушает, и Наталья Дашкевич. Человек, который вчера в четверти начал погоню за Orange Lions из Амстердама, вот сейчас на линии штрафных. Первый есть, 7-3. Ну, Вику Сазонову тоже можно посмотреть, да, в кадре. Любит ее оператор. Ее все любят. И второй, Наталья Дашкевич, тоже точно, 7-3. Команда Лейбая с мячом. Довольно высокий прессинг сейчас был от Ники, позволили, тем не менее, добраться до дуги. И трехочковый, точно, 8-6. Татьяна Бурик. Рябова на Сазонову. Снова Бурик. Дашкевич, Ильинова. Кто же бросит? Вот Дашкевич бросает. Да. И Наташа трехочковый. 11-6. Ну, Никова вчерашние обороты не сбавляет, да, по результативности. Девчонки достаточно собраны были, вот и по атмосфере, и вот в раздевалке я на них посмотрел, и так, не могу сказать, что они расслабились или что-то еще. Вот собрано подходит к игре, мне кажется. Результат должен быть таким же хорошим. Ну, все понимают, что нужно спокойно выиграть вторую игру на своем паркете, причем, может быть, даже сделать разницу побольше. Никто спокойно, не знает, но не расслабляться. Да, никто не знает просто, как может разница и повлиять при распределении итогового места турнирной таблицы. Сейчас Ника, благодаря вчерашней победе, поднялась на 4-е место турнирной таблицы, но это с учетом того, что параллельный тур еще не стартовал в другом городе, и только в Сыктывкаре вчера играли в рамках этой группы. Ну а сегодня уже Orange Lions встречались с командой Динамо Москва, и в концовке Orange Lions уверенно выиграли эту встречу. Здесь мяч не засчитан. Вот, причем плюс 6 всего лишь ввели по ходу 4-й четверти баскетболистки Амстердама. Выиграли там с разницей где-то в районе 20. То есть уверенный был рывок. Но такой же мы вчера и наблюдали в игре Ники. Вчерашние, конечно, эмоции до сих пор, наверное, у многих в памяти, тех, кто смотрел мяч вживую и, может, в эфире. Игра очень была яркой, насыщенной, поэтому для болельщиков, вот, это, мне кажется, вообще то, что нужно именно. Некий был праздник, мне кажется, в городе, потому что даже сегодня, если честно так сказать, ехала на такси на игру, вот, и водитель сказал, что очень многих вот возил, работал, и очень многие ехали с игры вот нашей вчерашней. Прям вот такие эмоциональные были все, и очень всем все понравилось. Ну, у нас сейчас 11-9 у нас счет точный штрафной от Катрины Транкали, 4-го номера. И еще одна попытка. И тоже точно, 11-10, до минимума сокращается разница в счете. Вообще удалось вчера уснуть после такой игры? Немножко проблематично в начале, но потом, естественно, удалось, но... Ух ты! Екатерина Рябова, далее бросок, 14-10. Такая добавляет уверенности. Я думаю, девчонкам было вчера сложнее заснуть еще, чем мне. И смотрите, еще ответ. Тоже такой точный дальний бросок, 14-13.
Но пока команда радует своей результативностью. Ну, прежде всего, наверное, даже гости. Мы от Ники такой баскетбол ожидали, то, что гости уже 13 очков наберут за неполную первую четверть, это тоже неплохой результат. Хорошая заявочка на борьбу. Тем более в усеченном составе. Но усеченный состав, конечно, будет сказываться не сейчас, наверное, во второй половине игры. Да, я думаю, когда уже много времени пройдет на площадке у девчонок из Латвии. И я думаю, где-то усталость может сказаться. Вот здесь смотрим перехват от Рябовой и получает он, казалось, по рукам, но судья опять же показывает, что не было здесь ничего в рамках правил, и мяч просто сама Катя потеряла. Ну, в борьбе, конечно, да, но от нее он ушел, и все было в рамках правил. Ну, давайте здесь посмотрим эпизод. Мне показалось, тоже по руке задело, но мало ли, как говорится, что нам могло показаться. Тем более арбитр из Сыктывкара, Павел Фимин, мы уже его тоже вспоминали. Вот повезло арбитру, 2 матча подряд команды из столицы Коми судит. И, в принципе, вчера к арбитрам вопросов не было никаких. Ну, разве что у 7-го номера команды Голландии. Сегодня, кстати, с ней пообщались после игры с московским «Динамо». Не исключила того, что... Да, мы сделали синхрончик, можно видеть скоро в группе Ники, ну, вечером сегодня. Не исключила того, что если привыкнет к русской идее, к русскому снегу, перехода в один из российских клубов. Но мы-то, конечно, надеемся, что наш. Но в Суперлиге 1 легионеров нельзя. Все-таки по регламенту. Здесь мы показали дальний бросок от Лидии Петиной. Подбор забирает 5-й номер. Это Меган Рогенсбон. Все правильно, я капитан команды. Вот. И, в общем, нужно Нике выходить в премьер-лигу, чтобы легионеров подписывать. Кристина забивает 2 очка. Да. С этой девочкой мы встречались в 3-3 сборной. С кем, прошу прощения? Номер 13. С Кристиной Петермане. Да. Ну и, между прочим, вы отметили, да, нужно отметить, что Лиепая это выходит вперед после этого. И здесь вот только сейчас Екатерина Ильинова, Лидия Петина, Лидия Петина снова, так скажем, чашу весов в нашу сторону отправляет, не знаю, перевешивает. Здесь вот очередная атака Лиепая и подбор за Кэтрин Шваб. Хорошо сейчас Вика Сазонова отыгрывает в защите. Все, что делает Вика Сазонова, все хорошо, да? Виктория Пономарчук. Неточный бросок. Немножко не успела она на подбор на свой. Но вообще команда Латвии это по возрасту довольно молодой коллектив. И все как раз девочки либо в молодежной сборной, либо по классическому баскетболу, либо в 3-3 выступают. Ну вот ты вот пересекалась уже с Кристиной Петермане, как говоришь. Но она не сильно молодая. Ну она-то как раз, да, она вот не молодая, ей 32 годика. Да, для баскетбольного возраста, как бы, скажем так, не молодой игрок. Ну она самый опытный. Да, она в своей команде 13 номер самый опытный. Вот, а вот та же самая Катрина Транкали, которая выполняла штрафной, ей всего 17 лет. Ильза Кальни 18 лет, Кэрен Ансон 18 лет и Даниэле Григорьевой тоже 18 лет. То есть такие, ну вот, в общем, 4 Антонины Семяшкина играют против нас сегодня. Так что если разница в счете будет более-менее приемлемая, я думаю, Тоню тренерский штаб Ники сегодня выпустит. Так что да, молодая команда. Здесь вот Кэтрин Шваб не пустила капитана Лиепая под кольцо. С Кэтрин вообще шутки плохи. Я думаю, если кому-то из команды Лиепая захочется потолкаться, как в матче с Динамо, то это лучше делать не с Кэтрин. Это может плачевно закончиться. Не могу не согласиться сейчас. Я знаю еще одного такого игрока, который может за себя, мягко говоря, постоять в составе Ники, но этот игрок рядом со мной. Спасибо. Мы толкаться не будем. Здесь фол на Кэтрин как раз получает первый номер из Готфрида. 19-17, Ника снова впереди, но мы-то пока видим более-менее равную игру. И мы, и зрительный зал. Мне показалось, наверное, сегодня чуть-чуть поменьше людей пришло на трибуны, но опять почти аншлаг, я бы сказал. То есть вывеска позволяет. Екатерина
Екатерина Безголова появляется на паркете и трехочковый точно 22-17. Екатерину вчера мы видели во второй четверти, она появилась, сейчас вот дает поиграть в первой. И вот здесь надо было, конечно, накрывать бросок, не успела Катя, и ответная трешечка прилетает в корзину Ники. Не отпускает пока команда из Латвии наших девочек вперед. Очередная атака Ники, Татьяна Бурик, дальний бросок, тоже точно. Меняется. 2-1 по трехочковым за эту минуту в пользу Ники. Четвертый Транкали как раз будет одна из самых молодых игроков. И вот И твоя еще подруга, твоя знакомая Кристина Педромани. Вот 2-2 по трешкам. В принципе, на вчерашний уровень команды могут добраться. Вам 26, уже 23 Виктория Пономарчук. Такая игра, может быть, нравится болельщикам, но вряд ли такая игра в обороне нравится тренерскому штабу хозяев. Согласна. Я думаю, у Дмитрия Олеговича сейчас в перерыве между четвертями будет что сказать своим подопечным. У него всегда есть что сказать. Ну, это хорошо. Я видел в матче с Ростовом, у него было и что сказать, и что кинуть, там планшет только в путь летал. Не очень был доволен игрой в обороне, но как раз той встречи, которую удалось переломить Нужно и было выиграть. привести нас в чувство. я Это считаю, не с поэтому- Ростовом, прошу прощения, это с Ростовом-то его не было. Это в одной из других игр, конечно, если я оговорился. 27-27 тем временем, и планшет рискует полететь снова. Во время с Ростовом Дмитрий Олегович был в составе тренерского штаба сборной. Ну, в общем, в одной из игр недавних. Дальний бросок Татьяна Бурик, но здесь уже не попадает, и 2 секунды была на атаку, не успевала. Игрок Лиепай, и 27-27. Вот это игра. Мы пока видим группу поддержки команды Ника. Конечно, очень хотелось бы услышать, что говорит Дмитрий Олегович сейчас в своей команде, но по этому жесту рукой вряд ли он хвалит коллектив. Я думаю, здесь все приходящее, ничего особо такого важного или плохого не случилось. Дали поиграть соперникам. Мы не жадные. Мы не жадные, да. Главный результат. Я думаю, результат придет. Ну, ничего, я уверена, что сейчас девчонки соберутся и покажут хорошую игру. А пока мы посмотрим вот на болельщиц. Видите, в правом нижнем углу вот довольно симпатичная молодая особа, очень энергично помахала ручкой императору. Вот. Но это просто дочка одного из бывших игроков Сыктывкарского клуба, Ани Варламовой. Играла Анна за команду, когда еще там называлась Зыряночкой, когда я еще не работал с клубом. В общем, это времена далекие, предания старины глубоко. Но раз мы уже говорили про дочек, то сегодня стоит поздравить всех наших болельщиков, болельщиц, всех, в общем, причастных, конечно, всех с Днем Матери. У нас в клубе сразу 3 мамы. Это Ольга Доролина, помощник тренера, Татьяна Бурик и Юлия Полуянова. Да. Наши мамочки. Поэтому после каждой игры на паркете появляются будущие баскетболистки, уж не знаю, баскетболисты какого клуба, но рано, ну так, я уверен, что у них именно Смотришь в спортивное будущее, да? будущее. Ну, чье-то, да. Прогнозируешь. Чье-то спортивное будущее. Может быть наше, может быть нет. Ну, время покажет. Тем временем вторая четверть начинается, и Меган Рогесбом, капитан Лиепая, была с мячом. И фол Екатерине Ильиновой. Ну, здесь Катя не спорит, соглашается со свистком. 7 секунд хватило Кате на фол. И здесь активный прессинг мешает Ильиновой, потом от Рябовой. Тем не менее проходит капитан Лиепая под кольцо. Даром, что бросить без помех не удалось. И уже ответная атака. На Юрию Полуянову шла передача, но немного не точно. Не рассчитала этот пас Рябова. Ну, может, Юлия Полуянова немножко не ту позицию выбрала. Здесь сложно судить по той точке, по тому кадру, который мы видели с вами.
Снова Лиепая. И здесь не попадает игрок гостей. Ответная атака Ники. Катерина Рябова. Здесь проход Рябова и кольцо. И плюс 2 очка. 29-27. Снова Ника впереди. Очень интересный тренер у команды Латвии. Мы видим его на заднем плане. Довольно непривычный костюм, такой спортивный на спорте. Привыкли видеть наших тренеров всегда в костюмах, и что добавляет, мне кажется, солидности, нет? Да, но здесь мне такое чувство, что как будто человек на пляж пришел, ну не на пляж, а там, не знаю, в парк, попить газировки, да? Ну, как бы белый верх все равно, мне кажется, ну, как бы нормально, но наши... Непривычно для нашего менталитета. Тем временем Лиепая, дальний трехочковый бросок. Снова Латвия выходит вперед и включаются потихоньку болельщики. Здесь ожесточенная такая борьба за мяч. Татьяна Бурик с 4-м номером, с Катриной Транкале. И Транкале самоотверженно боролись за этот мяч, как будто от этого мяча зависела, ну если не жизнь, то и месячная зарплата. Не исключено, кстати. Хорошее качество игрока, когда он может вот так вот побороться за мяч, несмотря вот на то, что придется упасть или что-то еще сделать. Ну, может даже травму получить, на самом деле, при не совсем хорошем падении. Мы это все прекрасно понимаем, но в общем, похвалим Катрину. Здесь мега дальний бросок. Время выходило, да, поэтому Кате время. пришлось сделать такую атаку. Ну и опасно на самом деле получилось. Мы видели и не такие дальние броски, которые завершались точным попаданием в корзину. Да вот буквально одной из последних игр Ники в Суперлиге было, да. Не помню с кем, с командой из Ставрополя как раз, по-моему, играли. И почти со своей половины поля забили в гости на исходе четверти. Подбор здесь за Никой, контратак, Катерина Рябова. Здесь мяч до Полуянова, и Полуянова с фолом. Молодец, Юлия. Ну и День матери для Юлии Полуяновой пока складывается неплохо. Зачитывается, конечно, мяч. Один штрафной еще Юлия пробьет. Думаю, что реализует. Вот он в гадалки не ходил. И Лиепая. Ну, в принципе, с командой, которая играет в высоченном составе, тот баскетбол, который показывает Ника, быстро атакующий, без долгих таких затяжных розыгрышей, наверное, даже будет иметь свои плоды. То есть вымотать соперника, заставить его выбегаться, и дальше уже будет еще легче и легче. На Бурик свободную, и здесь попадает мяч в дужку, но Полуянова на подборе, Ильинова, Рябова. Дашкевич там борется под кольцом, но пока не доходит до нее мяч. Здесь Полуянова, 2 очка. 34-30. Даже 3 очка было, да. 35-30. Ну и здесь уже 35-32. Показалось, что очень легко, да, это был бросок. Да, достаточно легкие очки были для команды соперника. Но Ника дает играть. Ника и вчера давала играть команде из Амстердама, особенно в первой половине игры, но во второй эта вся легкость, вот эта, с которой команда из Нидерландов проходила оборону, и она просто исчезла, я бы сказал, и заключительная четверть, конечно, была в пользу Ники однозначно, и мощнейший рывок позволил выиграть встречу. Снова Юлия Полуянова, здесь перехватывает мяч Меган Рагансбон. Прочитала игру. Довольно опытный игрок, 24 года капитану. И здесь 2 в кольцо просто выбегает. И Ильинова с передачи Татьяны Бурик. Легкие тоже. Вот мы любим говорить слова легкие сегодня, но какие, если не легкие, вот такие вот очки для игроков такого уровня? Не пошатничала сейчас Татьяна Бурик, хотя, в принципе, могла сама идти завершать атаку, но, видишь, такой дружеский пас отдала. Татьяна Бурик мы замечаем вообще не жадный игрок. Ну, это правильно. Если у нее есть возможность, она даст передачи, чем
так вот будет жадничать, скажем так, да? Хорошо, когда так. Так и должно быть. Ну вот мы здесь посмотрим еще на болельщиков наших замечательных. Вчера довольно много было фотографий с игры, каждый мог, наверное, найти себя, такие очень эмоциональные были кадры, особенно с концовки поединка. Но сейчас пока таких вот прям выплескивающихся эмоций нету, но я думаю, каждый видит, что Ника довольно уверенно контролирует игру и не позволяет соперницам как-то навязывать свой ход поединка, не знаю, свой стиль. Здесь пока все под полным контролем хозяек паркета. Завершается тайм-аут. Команда снова уходит на паркет. Ильинова, Сазонова, Бурик, Рябова, Дашкевич. Ну и Лиепая с мячом вот встречает Ника. Ну так, по крайней мере, обозначала прессинг, но здесь фол дают, по-моему, Рябовой. Нет? Нет, спорный мяч даже. Вообще прекрасно. Отлично, хорошо сработали сейчас девчонки. То есть прессинг уже сразу дал свои плоды. Дашкевич снова видит Татьяну Бурик, 56 номера, получает мяч снова Наталья Дашкевич. Дальний бросок здесь не точно, борьба за подбор. И здесь Сазонова, ну, здесь не повезло немного с борьбой за подбор. Возвращаются игроки в защиту. Мы видим вот две девушки у Лиепая на скамейке запасных. Нарушители злостные вчера выступили они, конечно. Ну, наверное, не очень красиво пинать игроков, поэтому... За что, в принципе, да, и вот получили. В ряде соревнований за такие нарушения предписывается огромный штраф команде. Здесь, насколько известно, штрафов нету, но игрок пропускает просто следующую игру. Вот сегодня именно эта причина повлияла на состав Лиепаи. Дальний бросок 4 номера не точно. Виктория Пономарчук появилась на паркете, забирает этот мяч. И уже ответная атака Ники. Ильинова. Открывалась Дашкевич, но успели ее прикрыть. Снова Ильинова. Сазонова. Ильинова. Бурик. Не удалось сразу принять мяч, и поэтому потеряла буквально считанные доли секунды Татьяна. Может, это повлияло на бросок. Чуть менее подготовленным оказался, чем мог бы быть изначально. Здесь проход под кольцо, не точно, Сазонова подбор. И капитан Ники ведет за собой партнеров по команде в новую атаку. Вот мы видим, слышим болельщиков. Виктория Пономарчук бросила, не точно подобрала. И со второй попытки набирает 2 очка. Плюс 7 у Ники. Еще бы такое преимущество развить дальше. Все будет. Я думаю, все будет. Хорошо, Катя сейчас Ильинова справляется в защите, но... Тем не менее, да. Через нее забивает. Забивает 39-34. Ну, если бы через Катю Ильинову не забивал бы никто, я думаю, сейчас бы уже давно играла бы за какой-то Феникс в ЛНБА. Но это тоже, в принципе, мечта, цель, к которой можно стремиться. Конечно. Лиепая в атаке. 12 номер была с мячом Даниэля Григорьева. И здесь не дают бросить, но подбор и с фолом. С фолом. Не забивает, главное. Первый номер — это Ильза Готфрид. Может быть, мы, конечно, где-то ошибаемся с ударениями в Я думаю, они фамилиях нас простят. латышских спортсменок, но латвийских спортсменок, да. Ну, видим, уже так пропотела, подустала. Посмотрите на Лидию Петину, вот это хладнокровное лицо. Скамейки, да, вышли? Да. Лицо человека, который играет в баскетбол в свободное время, не знаю, работает мясником. Первый штрафной был мимо, второй точно 39-35. Ну, сейчас Лида возьмет ситуацию под контроль. Татьяна Бурик, видимо, села отдохнуть.
Лида теперь будет разгонять наши атаки. Рябова. Пономарчук точно. 41-35. Знаете, вот тут говорят иногда про футболистов, да, ангел с лицом убийцы или наоборот убийца с лицом ангела. Вот. Это ты сейчас про кого? Это я сейчас про Лиду. Да, вот. Ну, действительно, один из самых хладнокровных игроков в составе Ники. И это только в плюс. Это, как на мой взгляд, положительная черта. Виктория Пономарчук, дальний бросок. Еще +3. Ну вот мы Хороший видели... отрезок, да, увидели сейчас? Мы помним Викторию в какой-то там игре, да, недавно тоже опять мы смотрели. За первую четверть набрала по 20 очков. И там мы только ее фамилию и слышали вместе с вами. И в целом Вика набрала там за 30-ку. Так что, может быть, сейчас пойдет на повторение. Кто знает, может быть. Я думаю, Вике это под силу, тем более сейчас. Министр спорта, физической культуры и спорта Республики Коми Николай Бережной на ваших экранах пришел поддержать сыктывкарскую команду. Отметил, что сегодня также проходит мини-футбольный матч новой генерации УФТА, но министр все-таки на международном турнире. А это приятно, это радует. Ну и наши любимые болельщики. Вот кто-то вот в телефоне, видимо, заливает очередной сторис. Я надеюсь, только в телефоне во время тайм-аута. Да. Вот Сергей Анатольевич Гапликов, глава Республики Коми, вместе с президентом компании «Лузалес», прошу прощения, с коммерческим директором компании «Лузалес» и президентом нашей баскетбольной команды Ника Русланом Семенюком. То есть, видим положительное настроение у всех, кто на трибунах, и это здорово. Плюс 9 очков, ну вот это, пожалуй, то преимущество, которое Ника должна не просто хранить, да, но и развивать. Да. Поддерживать болельщики. Ну, перехват от Екатерины Рябовой. Не стала делать быструю атаку, пас на Сазонова. Ай-яй-яй-яй, Виктория. Но здесь вот Лида Петина. Лида Петина на подборе четко выбрала позицию, забрала мяч и Рябова. Дальний бросок Катерины. Точно! 47-35. Катерина Рябова продолжает серию успешных трехочковых от Ники. Можно только порадоваться за нее, что вот набирает форму, да, после форму, травмы. да, и вошла в игру хорошо. Ну а здесь с фолом, да, забрасывает Лиепая. И Виктории Сазоновой дают фол. Сейчас еще один штрафной будет команда из Латвии выполнять. Ну, нам зато показали заодно вот, и эмоции тренера Латвии Каспарса Майеникса. Довольно сложная для произношения фамилии для человека, который редко ее произносит. Неточный штрафной, Шваб на подборе. Лидия Петина. Рябова. Шваб одна, но фалит на Катерине Рябовой и Меган Грогенсбон. Вот опять Сергей Анатольевич Гапликов, Руслан Николаевич Семенюк, Николай Михайлович Бережной. В левом верхнем углу директор клуба, директор стадиона, директор бассейна орбита Артем Кирушев. Всех этих людей знаем в лицо. Ну, здесь Лидия Петина из боковой. Перепасовка со Шваб. Снова Кэтрин возвращает Лидии мяч. Снова Лидия на Кэтрин. Кэтрин в проход. Бросок точно. 49-37. Вполне мы видим, возможно, увидим соточку сегодня в исполнении Ники. Хотелось бы очень, по крайней мере. Такая гроссмейстерская отметка. А вообще в целом, ну, если есть возможность заработать 100 очков, вот, по твоему опыту команды прям выкладываются, ну, не спешат, то есть не придают этому значения во время игры, или все-таки вот во что бы то ни стало там пытаются добрать? Смотря какие игры и смотря какие команды. В некоторых командах, мне кажется, это не совсем принципиально. То есть идет А в нашей, и идет. ну открой секрет.
Ну, конечно, когда 99 на табло у тебя, естественно, хочется, чтобы уже счет трехзначная цифра была. Вот. Ну, я думаю, это не столь принципиально. Ну, если бы сейчас штрафной Екатерина Рябова забросила, это была бы точно соточка, а сейчас подумаем, да? Вторая штрафная у Екатерины. Точно. 50-37, ну и мяч остается у Ники. Видимо, неспортивный был фол. Кэтрин Шлап, 53 номер из-за боковой. На Петину. Петина. Мне было, готова была сама бросить, Да, но да, да. решила все-таки наверняка Не сыграть. торопиться, и правильно, я думаю, она сделала сейчас. Безголова на Полуянова, снова Шлап. И вот сейчас трешка от Шлап. Ай, здесь не попадает. На подборе седьмой... Не седьмой, наверное, прошу прощения. Нету седьмого номера просто. Составили Ипаи. Ничего страшного. Вот. 64-й Кэтрин Транкаля, 11-й Вайдере. Вайдере проход под кольцо. Не точно. Полуянова на подборе. Юлия в быстрой атаке. И здесь пробежка, да? Пробежка, да, у Кэтрин. Здесь Кэтрин так на приеме мяча совершила пробежку, сделала лишний шаг. И мяч переходит к Лейпае. Минута осталось сыграть, плюс 13 очков. Не думаю, что нас ждет какой-то камбэк сегодня, прямо, да, как во вчерашней встрече. Я тоже так думаю, но не стоит расслабляться. в Не, любом это случае. главное, конечно. Нужно уверенно доводить победу до конца. Здесь фол. Фол дает Лидии Петиной. В перерыве мы увидим вместе с вами еще одно выступление от United Beat, от многократных призеров всероссийских, в том числе и международных соревнований, участников чемпионата мира по хип-хопу, наших партнеров, которые приехали сюда специально из Ухты. Но для тех, кто не знает, это, например, 4 часа езды все-таки на машине от Сыктывкара до Ухты. Ну, зависит по какой дороге, по какой машине, но все-таки не так близко. Полуянова на подборе, пас на Рябову. 45 секунд, Рябов в проход, бросок и подбор. Нет, здесь... Да, мяч прошел в корзину. 52-37, Лейпая в ответной атаке. Да, не седьмой, это был первый номер, конечно, из-за Готфрида, когда мы говорили про седьмой. Екатерина Безгодова надежно сыграла в обороне. Чемпионка мира по баскетболу 1 на 1. Екатерина. По-моему, если не ошибаюсь, 2015, да? Ну, 15, да, 15 или 16, я вот сейчас тоже не скажу, тут один из этих двух, но я поверю тебе. Вот. Уже выступала в прошлом сезоне за Самарочку, за политех СамГТУ, Самарочка, вместе с Лидией Петиной и с Юлией Полуяновой, которые сейчас реализуют бросок и очередные очки себе дополняет в копилку. Хорошую игру сегодня Юлия Полуянова показывает. Есть. То есть, смотрите, какой бросок Екатерины Рябовой, но очень неточный со своей половины. Но грех было не попытаться. Итак, первая половина игры. 55-37 завершена. Мы с вами немножечко прервемся. Вы посмотрите выступление коллективов, посмотрите розыгрыши. А мы минут через 10 вернемся в студию вместе с Дарьей Магаляс.
И в частности, хотелось поздравить жену основателя компании «Луиза Лес», которая является генеральным спонсором команды «Ника». Это Семенюк Марию Николаевну. Мария Николаевна. Вот, спасибо вам большое за ваш вклад, потому что женщина делает все для нас. Спасибо вам. Итак, друзья, сегодня мы с Рысей решили просто раздать подарочки, просто раздать без соревновательного процесса, но тем, кто подготовился, кто всегда готовится и приходит в наш зал со своими яркими плакатами, чтобы поддержать любимую команду. Рыся несет сюда подарочки от магазина «Крепкий». Наверняка многие из вас уже вкушали эти подарки, открывали эти баночки дома. Кстати, что там конфеты? Да, вкусные конфеты. Отлично. Нам очень рады, когда вам нравятся наши подарки и любое участие в наших соревновательных процессах. Вообще в целом в игре. Вот, Рыся несет. Смотри, самый классный, самый яркий, он мне нравится. Давай я тебя покажу. Ага. А давайте самый яркий подарок. Раз, два. Друзья, посмотрите, сегодня у нас следующий подарок. Не только конфеты, у нас есть футболочки. Так, тут есть... Посмотрите, это маленькая футболочка. Это меня. Да? У нас есть маленькая футболочка. Посмотрите, ой, вообще маленькая футболочка. А кому же она уйдет? Ага. Рыся, подскажи, кому? А давай сполна. Вот мы уже сполна. Ага, чемпионы. Так, резервируются. Кому из вас? Ага, показывай голову. А вот здесь что за плакат? Девочки, вы здесь спрятались. Хотя футболку, наверное. Ну давай, Рыся, самую маленькую футболочку вручишь ты. Давай, Рыся, положи Рыся! Отлично! Браво! Ну, по сравнению с девчоночками, ты лучше выступаешь. Чуть выступаешь. Держи, Вырвалочка, молодец! И с той стороны. Так, вот здесь у нас Рябова, Бубыч, Шап, здесь весь состав команды. Держи, молодец! Давай получим команду подарок. Так, друзья, у меня остался подарочек. Ставьте подарочек. Хотите? А у вас плакат есть? А вот здесь есть. Держи. Молодцы, друзья. Давайте приходите с плакатом и поехали в команду Ника. Еще кому-то хочешь сказать? Ну, конечно же, посмотри, какой он яркий. И вместе с тобой, Лиса, посмотри, как тебя изобразили. Молодцы, давайте девочку. Здорово. Отлично, друзья. Еще одна подарок, посмотрите на меня. Лиска, молодец, подготовилась. Как будем говорить? А? Друзья, кто громче будет кричать, тот получит подарок. И вот именно так будет кричать,
Итак, друзья, мы возвращаемся в Сыктывкар, где через 4 уже секунды стартует вторая половина игры. Ника Сыктывкар против Лиепаи, неудивительно, из города Лиепаи. Первую половину выиграла Ника 55-37 и имеют сыктывкарские, наверное, все шансы довести дело до итоговой победы. Лиепая в атаке и с фолом первый номер из Готфрида реализует этот бросок. 55-39. Штрафной бросок сейчас будет. Посмотри, сейчас дали фол Наталье Дашкевич. Я думала, если честно, что Екатерина Рябова, да? Ну да, Наталья. Уж Вот никому Наталья не очень. сейчас вот поэтому и возмущается, говорит, что меня там практически не было. Ну, главное, чтобы это не повлияло на игру. Да, ты знаешь, как бывает за 5 фолов, да, обидно, когда садится за 5-й фол, когда ты его не делал, по сути. Не набрал еще это количество. Ответная атака Ники была нерезультативна, и вот Хорошо уже... сейчас, хорошо в защите. Да, Главное 8-й продолжать агрессивно играть, чтобы не дать почувствовать сопернику уверенность. Да, поверить в себя не надо давать команде из Латвии. Это баскетбол, как любят Да, говорить. тем более женский. Да, и все возможно. Тут можно и, как мы вчера видели, плюс 19 наиграть за четверть. Татьяна Бурик с мячом. Против нее Транкари, и останавливается игра. Да, техническое замечание Каспарсу Майениксу, тренеру из Лиепаи. Очень эмоциональный молодой человек. И штрафные броски Наталья Дашкевич будет выполнять. Вика Сазунова кричит: давай, картошка. Ну, Наталья, если вдруг кто-то не знает, из Беларуси, как и Дарья Магаляс, которая с нами в студии. Вот, выступали они за Олимпию Гродно в прошлом сезоне. Выступали вместе на чемпионате Европы. Да и не только на чемпионате Европы, по баскетболу 3х3 за сборной Беларуси, но и в других крупных стартах. Но шуточки про картошку мы знаем уже, наверное, поднадоедают. Мы не обижаемся. Это главное. С фолом залетает мяч в корзину Лиепаи. Но, видимо, не засчитан, да? Чуть раньше игра была остановлена. Остается мяч у Ники, Екатерина Рябова. Бурик. Ильинова не прикрытая совсем, могла как бы и попытаться дальний бросок нанести, но в итоге предпочла пас на Полуянову, а вот там из-под кольца не удалось забить, и уже трешечка от Лиепаи мимо. Ильинова здесь на подборе. Бурик. Рябова. Полуянова. И здесь выбивает из рук Натальи Дашкевич мяч, но остается он у Ники. Полуянова из-за лицевой, на Рябова и 2 очка. 50-80. С отклонением сейчас Катя выполняла бросок. Ну, я так часто замечаю за ней такую манеру Своеобразную. выполнения, да. И в том числе и дальние броски. Но результативно. Она может хотя бы хоть одной рукой бросать, хоть через себя, главное, чтобы забивала. Но здесь вот мяч после броска Росенбаум не сваливается в корзину на наше счастье. Но опять же, плюс 18 в пользу Ники, тут уже мог бы и свалиться, ничего страшного. Дашкевич чуть-чуть не хватило Натальи. Но опять же, плюс 18 разница. Позволяет нам совершать Да. такие броски. Позволяет где-то рисковать, может быть, где-то чуть-чуть обострить ситуацию, но главное не расслабляться. Это вот самый большой враг в профессиональном спорте для лидера в счете. 13 номер под кольцом. Здесь подбор за Юлией Полуяновой. Как раз Кристина Петермаре была. Самый опытный игрок, 32 года. Девочки из Латвии. И здесь нарушает правила Дашкевич. 12-му номеру Данииле Григорьевой должен сейчас фол дать. 18-летний игрок. 1,85 м. Неплохо.
не маленькая. Вот у нас выше 1,85 м, я смотрю. Ну, например, как Сазонова роста. Там 1,86 м у Виктории, то есть 1,85 м. Довольно быстрая перепасовка Ильиновой Дашкевич. Снова мяч у Ильиновой, проход под кольцо, бросок. И здесь тяжело было Наталье выиграть подбор сразу у 3 соперниц. Да, тем более она была в позиции не Да, совсем выигрышной. там дотягиваться аж приходилось через голову соперника. Готфрида. Здесь Петина. Ну и Дашкевич помогла Лиде, отработала в обороне. И Лида уже на чужой половине, так сказать, убирает мяч под себя и переводит За спиной. игру за спиной в позиционную атаку. Снова Лида была и трешка от Полуяновой точно. 61-40. Ну, стоит, конечно, после игры спросить у Дмитрия Олеговича Шумихина, главного тренера Ники, доволен ли он игрой в атаке своей команды. По обороне, конечно, в первой четверти, наверное, были претензии. Вот по атаке, конечно, интересно. Или новый фол сейчас дают. Второй персональный фол. Нарочно направила на Катрине Транкали. Продолжается атака Лиепаи. Ну, чувствуется, да, что градус игры не такой, как вчера. Ну, конечно, счет позволяет, мне кажется, немного расслабиться даже, болельщикам в том числе. Но все равно слышно их хорошо, даже нам здесь. Вот для болельщиков такой небольшой праздник баскетбола организовали мы в эти выходные. И для тех, кто смог сам прийти в Леново, и для тех, кто смотрит нашу трансляцию. Вот здесь Вика Сазонова на одной ноге забирает подбор. Но зато это было грациозно. Шваб, Сазонова, 2 очка. Выглядело все очень легко. Да, легко, эстетично. Как говорят, хоть в учебник заноси. Да. Именно так. Обороняется Ника. Дашкевич. Ну, сейчас вот Наташа дает фол. Здесь, наверное, он все-таки был. Ну и третий фол уже для Наташи. Здесь, Следует замена сразу, мне кажется. ну, здесь нужно все-таки на концовочку ее приберечь. Мало ли что вдруг может случиться. Я, конечно, надеюсь, что ничего такого не случится. Ну и я даже в этом уверен, но все равно. 11 номер Рута Лайдери. Первый штрафной мимо. И второй точно. Ну, в общем, один из двух. Такой стандартный набор для женского баскетбола. Вчера мы подобное в концовке видели. Совершенно верно. 63-43, отрыв уже в 20 очков. И перехват в исполнении Меган Рогенсборн. Не совсем точная передача. Здесь уже атака Лиепаи, снова Меган. Я проще назвать Меган, да, чем Рогенсборн. Такой тоже довольно сложная фамилия. И здесь Сазонова к числу своих подборов добавляет еще один. Обладательница самых ярких кроссовок на паркете. Не может быть незаметной. Да-да-да. Смотри, вторая атака и снова потеря. Но я думаю, если третья атака будет такой же, нужно будет что-то взбодрить подопечных тренерскому штабу Ники. Екатерина Безгодова на паркете. Языкально атакует. И что здесь, фол дает? Я думаю, да. Да, фол Безгодовой. И вот не очень доволен тренер Ники ситуацией на паркете. Ну, 4 командных фола за 5 минут набрала Ника. И 2 штрафных. И языкально. Первое мимо. Где-то мы такое уже видели с вами. Да. А вот такого еще пока не видели сегодня, да? Да, 2 такое штрафных еще. мимо. Еще не наблюдали. И быстрая атака. Петина на Шваб.
Шваб точно. Мешкает сейчас. Уверенно бросила и И вообще очень плюс 3 вовремя. еще одни копилочки прилетают. 66-43. Атака Лиепая, подбор за Пономарчук. Снова Петина в атаке. Татьяна Бурик, мне кажется, уже бережет тренерский штаб. Ники дает поиграть. Лиде. Виктория Пономарчук, дальний, трехочковый. Мне кажется, хороший процент сегодня у девчонок. Да, да. Они не могу, конечно, сказать, что практически не мажут, да? Нет, может, но и, конечно, попадает тоже достаточно много. Ну, мы пока видим с вами тайм-аут. Взяли его гости и выступление группы поддержки. Есть вот такие активное обсуждение на скамейке у Ники. Ну, видим, в хорошем настроении девушки. Ну, Счет позволяет. не в сравнении гости. Да, мне кажется, гости расстроены, мало того, что их 8 человек, и смотри, счет достаточно уже большой отрыв в нашей организации. Завершился тайм-аут. Команды вновь выходят на паркет. Лиепая сейчас будет с мячом. Атака латвийской команды. Дальний бросок. Точно. Меган Вигансбон. Плюс 3. 69-46 становится счет. Атака Ники. Кэтрин Шваб. И здесь неточный пас, но здесь борьба и нарушает правила, по-моему, Да, мне кажется, сетевкарки. Кэтрин сейчас Кэтрин фалит. немножко рискованно вышла. И, Или, ну, да, или Вики, кому дают. мне кажется, Кэтрин. Да, Кэтрин Шваб получает фол. Первый фол, но играть еще 3,5 минуты в этой четверти. Здесь уже штрафные будут бросать игроки Лиепаи. 4-й номер это Катрина Транкари. Первый штрафной точно. 69-47. И 69-48. Чуть-чуть, да, это несущественно, но сокращается отрыв. Я Ника в думаю, все атаке. равно еще поводов для паники нет. Да нет, это, конечно, какая-то паника, 20 с лишним очков преимущества. Плюс-минус в одну ту сторону, ничего страшного нет. Безгодова, дальний бросок. Хорошо Здесь- сейчас сделала фейк. Да, но вот бросила не точно, и на подборе первой была из-за Готфрида. Лиепая в атаке. 4-й номер, Транкаля. На Готфриду, Готфрида бросок. Мимо даже вообще, даже в душку не попадает мяч. И здесь фол. Снова будут Еще пробивать один. штрафные. Еще один фол, да, еще пробивной. И будет еще фол без года, да, вот здесь она Да, да, да. по рукам попала. Пытаясь, конечно, сыграть в мяч, но не всегда удается это сделать, не всегда. Абсолютно точно. Дарья, как опытный защитник, это знает. Первый штрафной Меган точно 69-49. И второй тоже точно. Атака Ники. Лидия Петина.
легко прошла мимо Кэрены Ансон. Попыталась она ее встретить повыше. Попытка не пытка, здесь Петина на подборе и Пономарчук пачка. Лида начала эту атаку, успела забрать подбор, ассистировала на Вику. И все. Замечательно для нас сложилось. А здесь Лида тоже получает фол. Да, к сожалению. Вот такие вот. Даем набрать фолы, набрать штрафные очки соперницам. Сейчас сокращают немножечко отставание. Ну, оно за вот счет оно было штрафных. 23, 21, сейчас опять 21 будет. Ну, может даже забьет будет 19, ничего страшного здесь, наверное, не произойдет. Здесь больше за разницу переживает, наверное, Антонина Семешкина. Все-таки очень хочется хотелось бы, именно да, сыграть чтобы дали ей. в международном-то матче. И еще один точно. Мы могли Тоню дать соперницам на матч поиграть, она была бы, наверное, но получила бы довольно много игрового Нет уж, времени. извините. Что наше, то наше. К сожалению, так да. сказать. По правилам такое не предусмотрено. Екатерина Безгодова, дальний бросок, но уже свисток был до этого, фол в атаке. Поэтому даже если бы мяч бы попал бы в кольцо, он бы не засчитан был. Снова латышки. Латвийки. Катрина Транкали. Против нее Лидия Петина. Готфрида. Доходит мяч до 11 номера, до Григорьевой. Снова Петр Мани, 13 номер. Ну, здесь Ника обороняется. Здесь Виктория Пономарчук. И здесь неточный бросок. Пономарчук на подборе, Петина в новой атаке. Шваб тоже просто могла бросать спокойно дальний, но предпочла пройти внутрь, и неточная передача. Здесь Виктория Сазонова была не готова к этому мячу. Всем своим видом она показывала это. Спиной, да? Да. Перехват от Безгодовой. И Шваб 2 очка. 73-52. Уже девчонки на замене. Полминуты практически сидят. Ну, ничего там. Как раз Татьяна Бурик. Вот Антонина Семяшкина ждет своей очереди выйти на паркет. И, по-моему, Екатерина Рябова сидит еще рядом с ними. Последние минуты третьей четверти, чуть не сказал первой, да. Ну. Если бы первая четверть завершилась 73-52, это был бы самый результативный баскетбол, наверное, в истории. Безгодова. Плюс 2. 73, 75, уже 54. «40 секунд у нас осталось сыграть. Атака Левипаи. И мимо. Полминутки остается. Лидия Петина в атаке. И здесь фол. Сейчас видим, выбрасывают наш мяч. Немного посовещаются судьи, но я думаю, вот мяч в игре. Начинаем атаку. 14 секунд остается до конца этой четверти. И Виктория Пономарчук. Не попадает Виктория. Остается 4 секунды до конца третьей четверти. И сверхдальний бросок. Немножечко не хватило до попадания на самом деле.
Так, третья четверть у нас заканчивается. Счет 75-54. Небольшой перерыв у нас. И посмотрим выступление группы поддержки. Думаю, что девчонкам можно сейчас немного расслабиться. Все-таки и дать поиграть тем, кто, может, меньше был задействован в игре. Преимущество позволяет 75-54, повторюсь еще раз. Думаю, немного уставшими выглядит команда соперников. У нас 8 человек. Даю знать о себе урезанный состав, но девчонки борются. Так, ну что, заканчивается перерыв. Так, кто у нас выходит сейчас, давайте посмотрим. Виктория Сазонова, Наталья Дашкевич, Татьяна Бурик, Екатерина Рябова и Антонина Семяшкина появляются на площадке. Антонина Семяшкина, молодая наша девочка, тоже смогла сейчас поучаствовать в игре. Надеемся, все получится. И вот атака, подбор, к сожалению, не за нами, но я думаю, сейчас отыграют в защите наши девчонки. Татьяна Бурик опекает соперницу и делает подбор. Екатерина Рябова развивает атаку. Наталья Дашкевич, Виктория Сазонова. И бросок от Рябовой. Там есть. Хороший процент сегодня у Кати. Очень рада мы, что она вернулась наконец-таки. И может радовать себя, нас и болельщиков своей игрой. Нарушение. Так, мяч вводит в игру. Защищаемся. Наталья Дашкевич. Подбор за нами. Ух, хороший пас. Екатерина Рябова отдает на Викторию Сазонову. Та забивает 2 очка. Очень красиво сейчас смотрелось. Почти Катя Рябова перехватывает мяч. Здорово сейчас сыграла в защите. Новая атака Ники. Татьяна Бурик, Сазонова и Антонина Семяшкина. Думала, повторит она
Думала, говорю, повторит она успех своего броска на прошлой игре. Но Ну, я думаю, немножко будет не сейчас у Тони получилось. еще шансы будут. Татьяна Бурик. Ну, смотрите, разница в счете, в принципе, комфортная. Позволяет уже Нике экспериментировать с составом. Сазонова. Дашкевич, дальний бросок. И вот чуть-чуть опять, да. Чуть-чуть не хватило. Ну, я думаю. Я думаю, что все Забьет еще еще. впереди, конечно. 5 номер. Меган Рагсбон, капитан команды Лиепая. Была с мячом. Смотри, все равно наши продолжают, да, плотно играть в защите. Ну, не дает Даниле Григорьевой даже пас дать. Да, очень Татьяна плотно, Бурик. смотри, как да, чуть не совершает. А время перехват. выходит, смотрите. И Тоня на подборе. Тоня поборолась. Но подобрала все равно Виктория Сазонова. Такому человеку грех не подарить подбор. Согласна. Фол на Илье Полуяновой. 12 номер Данила Григорьева получает. И тайм-аут еще один у нас получается. Во второй половине встречи берет Лиепаева. Ну, преимущество уже достаточно Существует весомое. 26 очков, да. Сейчас будет возможность его увеличить. Ну, мы видим, что в принципе на скамейке запасных Лиепая уже все давно прекрасно понимают. Но у Ники, да и на у Лиепая тоже свои задачи. Поиграть, может быть, где-то связки, где-то что-то поэкспериментировать, где-то попробовать новые какие-нибудь построения. Я уж не знаю, как это правильно сформулировать. Вообще, Дарья, вот в таких играх, вот, ну, 80-54. Да, Какие счет обычно... позволяет, да, счет позволяет тренеру может дать какую-то установку команде и может что-то попробовать, либо что-то новенькое, либо отработать какое-то взаимодействие, схему. Вот, вот в таких играх это в любом случае как-то лучше, чем в тренировке такое отрабатывать. Ну, вот Потому тебе что- вот как человеку более знакомому с внутренней кухней команды, вот были недавно игры со Ставрополем похожие. Что там Дмитрий Олегович, какие поручения давал? Не в курсе? Ну, понятно, что в любом случае девчонкам нельзя было расслабляться, и они относились к этой игре также серьезно, вот. И все те же взаимодействия ничего не меняли, играли по своей же схеме, по своим правилам, и, в принципе, практически ничего такого. Только в разных сочетаниях, да? Да, все пробовали, наигрывали что-то, готовились к другим играм, к следующим, более сложным. Сейчас посмотри, какой элемент сделала. Лидия Петина просто Да. молодец. Еще бы эту атаку бы до результативного броска довести, но здесь передача, к сожалению, была неточная, и Лиепая в очередной атаке. Ну, говорили мы в начале встречи про 100 очков, но я думаю, все-таки не доберемся по Да, такому. к сожалению, мне кажется, нет. Ну, я думаю, это не думаю, что стояло очень самоцелью, принципиально, да. Наталья Дашкевич подбор, Лидия Петина. Было опасно идти одной дальше, она остановилась, развернулась, и вот сейчас, так сказать, расставляет игроков по местам. Дашкевич, Пономарчук, дальний бросок, снова точно. У нас, к сожалению, онлайн-статистики нету, да, под рукой, но уже третий, наверное, если не больше, да, точно По трехочковый. ощущениям, да. Два, мне так ощущается, что два я минимум видел. Из Вики Мог, Фолл. конечно, и пропустить. Мог, конечно, да. Не исключено. Вот первый фол всего лишь Виктории за матч. И вот Антонина Семяшкина. На ваших экранах 20 номер. Не робкого десятка, как мы видим, девушка, то есть сразу вливается в коллектив, вливается в эту игру. Бросок 5 номера капитана Лиепая, точно, В своей 83-57. команде 3 очка. Ну, Меган и по игре с Динамо, на самом деле, выделялась, была самым активным игроком в составе своего клуба. Ну, что там, говорится, что здесь. Особо на разницу в счете это не повлияло. Ну, на итог уж точно. Фол у Натальи Дашкевич Я думаю, получает. будет пробивать сейчас, да? Да, получает Данила Григорьева. И Наталья снова на линии штрафных. Как где-то мы это уже тоже видели сегодня, да и не один раз.
Первый, точно. Не хватает комментария Вики Сезоновой, да? В броску. Не хватает, конечно. Ну, я думаю... Может, мы просто не смотрим. Нет, я думаю, что Наталья выполняет свои штрафные уже в голове, прокручивая эти комментарии. Перехват от Лидии Петиной. Для нее это должен быть легкий проход. Сейчас хорошо 87. Лида отработала в защите. Молодец. Ну, смотрите, 87. Мы все-таки, может быть, соточку увидим. Ну, Мне очень так все-таки хотелось бы. хочется соточку. Ну, хотелось бы просто, по крайней мере. Это красивые цифры на табло, красивые числа, точнее. Уходит с паркета Виктория Пономарчук, появляется Юлия Полуянова. Хорошая игра Татьяна сегодня у Бурик Вики была. благодарит Вику за игру, за отрезок, по крайней мере, проведенным. Не исключено, что мы ее еще на паркете увидим. Ай-яй-яй. Здесь оставляют неприкрытой 13 номера, но Отбор не за нами. точно Петермане. Юля хорошо сейчас работала. Лидия Петина в атаке. Безгодова. Здесь получился наброс, который забирает Семяшкина, скидка Тоня, на да. Петину. Оказалось, в нужное время в нужном месте сделала. И остается мяч у Ого. Ники. Хотя, конечно, бросок Безгодовой не получился откровенно. Ну, ничего страшного, Ничего да. страшного, Тоня сохранила на мяч. Все хорошо, что хорошо заканчивается. И Полуянова с фолом. 82-9, 57. И сейчас еще был вариант Тоня. Сейчас Антонина Семяшкина еще был вариант тренеру Лиепае выйти на паркет и подключиться. Ну, раз у девочек не получается самих, то, может быть, с ним хотя бы получится. В шестером-то поудобнее играть. Точно штрафной. 90-57. Ансона, 8 номер. Шваб уже обороняется. Ну, вот это тот самый момент, когда все три местных игрока у Ники на паркете. Да. Хорошо Антонина Семяшкина защищалась сейчас. Это у нас и Кэтрин Шваб, и Лидия Петина, и Антонина Семяшкина. Все воспитанницы Сыктывкаровской школы по баскетболу. Так что... Ну и вот я сейчас смотрю, получается, из игроков стартовой пятерки-то у нас только Полуянова на паркете. Ну да. Опять же, символично. День матери, подарок, все дела. И она такая в роли... Вот здесь бросок от Лидии Петиной. В роли крестного отца Юрия Хорошо Полуянова. сейчас. Крестной матери. Опять же. Безгодова сейчас, да. Безгодова еще. 15 номер. Здесь Шваб, хорошо сейчас. уверенно. Все прекрасно, Она согласен. подстраховка замечательно просто. Ну и такой пас парашютиком, знаешь, как бы Кэтрин могла еще и с закрытыми глазами его перехватывать, мне кажется. Чего Лидия- отжаться успела бы, да? Да. Если у Лиды не точный бросок, был очень сложный на самом деле по траектории. Было видно изначально, что не долетит он до корзины. Судя по всему, тяжеловато, да? Ну, тяжеловато играть восьмером. Да. Будет уроком для них. И мы вчера с тренером тоже, тренером команды Латвии общались. Он обещал провести с девочками разговор о том, что, в общем, лежачих не бьют, ногами не пинают. По поводу поведения, да? Да, конечно. Но опять же, вот этот вчерашний инцидент. Правильно, потому что это не совсем спортивное поведение, и в спорте некрасиво так. Вот инцидент вчера обернулся потерей двух игроков для Лиепая и одного игрока для Динамо. И показалось, что этого игрока стартовой пятерки-то москвичкам сегодня не хватило в матче с Orange Lions. Хотя бы для более упорной борьбы. Я уж не говорю там для какой-то смены результата, для борьбы. Тем временем штрафные Лиепая реализовала оба. Чуть-чуть так подсократил отставание, но это, конечно, уже ни на что не повлияет. 31 очко сейчас между командами. И интрига-то, наверное, в том, сколько наберет Ника. Останавливается игра, и мяч возвращается к гостям. Три с половиной минуты у нас остается до финальной сирены.
полностью в атаке. Чуть-чуть не хватило, чтобы Лидия перехватит этот мяч. И в итоге с фолом, да. 8 номер Кирена Ансона приносит минимум 2 очка своей команде сейчас. Может быть, даже и 3. Сейчас посмотрим, как будет реализован или не реализован этот штрафной бросок. Не реализован, и подбор за гостями. Еще фол Юлия Полуянова. Еще один фол. И снова 2 штрафных. Конечно, такими темпами можно еще сравнять. Если 30 атак подряд. Хотел сказать, к сожалению, но теперь понимаю, к радости. Времени не так уж много, поэтому можно еще пару раз палить. Вот первый штрафной мимо. Оправданно, значит. Рута Вайдери мажет. Второй штрафной точно, 90-62. Безгодова, Петина, Семяшкина. Шваб. Шваб не дает мяч, да. Ну, я предупреждал игроков Латвии, что с Кэтрин Шваб. Шутки плохи. Да, конечно. И вот. И вот. И вот мяч в итоге у Латвии. Хотя мне показалось обоюдная такая была борьба. И можно было и фолы давать в обе стороны. Подбор за гостями. И проваливается мяч в корзину. Немножко позволяемый в концовке встречи набрать гостям очки. Это уже нельзя назвать, конечно, что они сокращают разницу. Просто набирают балл. Просто себе показатели статистики атаки улучшают. Семяшкин. Трехкачковый бросок. Снова мимо. Ну, тут Петина на подборе. И упускает, казалось, мяч за линию. Всего линия, да? Да, по-моему, упустила. И зашагнула. Здесь одно из двух. Тут зрители подбадривают Антонину, мы слышим. Вот, Тоня, забьешь, кричат, да? Это Сазоновый голос был. Но в данном случае это зрители. Вот в данном случае Виктория, которая на скамейке, сейчас как роли зрителя уже. И Полуянова забирает мяч. Фол на Петиной. Меган Розенбом. Третий фол всего лишь для капитана Лиепаи, так что до конца встречи она наверняка доиграет. Наелась, конечно, сегодня капитан до отвала баскетболом. Шваб сейчас боковой. Петина. Ну, кстати, вот Полуянова села отдыхать, мы заметили, да, сейчас? Не видел пока, кто вместо нее вышел, но сейчас увидим. Сазонова как раз и вышла, да? Для того, чтобы побороться. Но здесь побороться не удалось. Лиепая с мячом. 8 номер. Ансона. Ансона проход, бросок. И здесь Безгодова забирает буквально из рук Шваб подбор. И очередная атака. Ну, надо, кстати, забивать. Уже пару минут, если не больше, мы не можем. Да, уже нужно. Было 3,5 минуты до конца игры, было 90 очков. И вот мы с тех пор пока не забросили ничего. Антонина. Снова душка. Очень жаль. Розенбом с фолом. 90-66. Даже не знаю, такие концовки, они больше для тех людей, которые на букмекерских конторах играют и ставят там на фору меньше, да? Для Никина. Только им такие концовки, наверное, нужны, а мы здесь уже просто ждем концовки все-таки уже финальной сирены. Ну и Лиепая берет тайм-аут. Я так понимаю, последний тайм-аут Лиепая в этой половине игры и вообще в целом в матче. Мы пока можем насладиться танцами группы поддержки Сыктывкарской Ники. Воспитанниц спортивной школы Олимпийского резерва «Юность». Вообще, на самом деле, тяжело комментировать такую игру, какая сегодня.
довольно все спокойно, без эмоций, без особых нервов, без особой интриги. Конечно, Скажем так, ровно, да? ровно, да. Ровная игра. Спокойно, уверенно Ника выигрывает, не позволив, в принципе, наверное, кроме первой четверти усомниться в своем преимуществе, превосходстве. Ну и по первой четверти было впечатление, что Сыктывкар достаточно включить -то даже не третью, а вторую скорость, и все изменится. Может быть, разгоняли девчонки. Ну уж, по крайней мере, точно не играли на максимуме своих возможностей. И впереди еще важные игры Суперлиги, тяжелый выезд, в том числе в Казань. Да. Вот, я думаю, что силы нужно экономить туда. Нашим девчонкам. Смотрим сейчас за штрафным исполнением Меган Органсбон. Мимо подбор за Сазоновой. Семяшкина пас. Дашкевич. И Дашкевич все штраф. Но вот у Семяшкина, если уж не очки, то хотя бы ассисты добавляются, и это тоже неплохо. Мама Антонина Юлиана, тренер в школе «Юность». Так что есть повод погордиться за свою воспитанницу, за свою дочку. Дальний бросок не точно в исполнении Липа, и мяч уходит за лицевую от игрока команды гостей. 92-66 и ровно 1 минута до финального свистка. Ну, наверное, уже можно было в конце третьей четверти поздравить Нику с победой, да, но мы Да, счет как-то уже, выждали. мне кажется. Немного. И что у нас получается? 3 победы в 5 матчах у Ники. То есть, как бы, шансы на выход из группы улучшаются у сыктывкарской команды, но все решит заключительный тур. Я там сейчас даже не скажу, кто у нас там противостоит, где они будут играть. Я так понимаю, в январе этот тур будет. Да, это выезд будет в Латвию, я так понимаю. Насколько я помню. Ну и хорошо, что если это Латвия, хорошо, что мы играем не с Латвией в Латвии, да? Все-таки при своих трибунах это была бы совершенно другая команда, на мой взгляд. Ну и плюс более оптимальным составом. 20 секунд, время практически на одну атаку. Сазонова, Петина, дальний бросок и не попадает. Видите? 14 секунд, атака и Паи. И мяч у Кэтрин Шваб. Но мы Дарью Магаря сейчас отпускаем команде. Очень хочется ей поздравить, да, девчонок с победой. Даша, беги, спасибо тебе за репортаж. Спасибо, до свидания. На связи, до свидания. После игры еще увидимся. Вот, но мы ждем еще 7 секунд до финальной сирены. Лидия Петина получает 5-й фол. Можно сказать, конечно, что она досрочно завершает игру, но, по сути, 7 секунд здесь ничего страшного не произошло. Штрафные броски сейчас будет выполнять 4-й номер. Катрина Транкаля. Ну и, в общем-то, не исключено, что именно этими бросками будет поставлена точка в сегодняшнем поединке. Но будет время еще у Ники на атаку. Посмотрим, чем все завершится. Первый бросок точно 92-67. И второй точно 92-68. Татьяна Бурик, Дашкевич, Сазонова и Полуянова. Но все-таки Полуянова ставит точку в игре. 94-68. Уверенная победа Ники. Что ж, поздравляем сыктывкарскую команду с этим триумфом. Поздравляем всех болельщиков с этой победой. Ну и спасибо всем тем, кто смотрел нашу трансляцию. Вы большие молодцы. Увидимся на следующих матчах, надеюсь. Вы будете чествовать лучших игроков матча. Кем же
Кем занимается, кто лучше, как и кто проявил себя сегодня самым классным, самым активным.